Политтехнолог Тарас Загородний с нами на связи. Тарас, здравствуйте. Рады вас видеть. Да, здравствуйте. Да, оперативная да. новость. Да, оперативной новостью я начну. Сегодня советники по национальной безопасности Германии, Франции и Великобритании прибудут в Майами для проведения переговоров с Умеровым и Уиткофом. Об этом пишет журналист Axios Баракровиц с ссылкой на источники. Также он сообщает, что в переговорах будут принимать участие главы МИД Турции и премьер Катара. А Умеров сообщил, что переговоры с американской стороной сегодня действительно будут. Этот расширенный состав делегации. О чем она может говорить? Можем ли мы? ожидать каких-то ну, знаковых там решений, переговоров или в очередной раз в этом сериале «Гора родит мышь»? Да ничего не будет. Я с самого начала говорил, что эта история ничем не закончится, потому что это э, принципиальные вопросы Украина не будет э, отходить от тех, которые остались. То есть э, никакого отступления с Донбасса не будет потому что это принципиальный вопрос для Украины. Россияне хотят использовать вступление Донбасса, чтобы, ну, чтобы был создан прецедент, когда президент даст приказ отступать с какой-то линии, чтобы потом качать Украину с середины, объявлять о том, что Зеленский предатель, вот, создавать предпосылки для обрушения Украины. Вот и все. Вся эта история с мирными соглашениями, в принципе, в первую очередь для этого и делалась. Украина демонстрирует силу, силу тем, что бомбардировки России продолжаются. СБУшники вот не только сейчас подводную лодку в, в, в это, в порту Новороссийска ударило. Сейчас вот пришло сообщение, ударили в, в Средиземном море танкер, показывая то, что никакое, что не должно ничего плавать ни в Балтийском, ни в в Черном море. Ну, в принципе, все. Это все такие, такие истории, которые ничем не, не закончатся. Путин будет ничего подписывать не собирается с Украиной. Его требования остаются прежними. Так называемые Стамбульские соглашения. Это признание Крыма, признание Донбасса. Российскими сокращения армии до 80 тысяч, сокращение Нацгвардии 15 тысяч, никакого тяжелого вооружения. И прекращение огня возможно только после того, как Украина покинет 4 области. Все. Ну, это он подтвердил сегодня на прямой линии, и ее мы обсудим немного позже. Вы вспомнили расширение наших операций на Средиземном море. А нужно ведь обратить внимание на то, что ну, даже глубокой беспокойности никто не, выр... не, не выражает. Сначала э -э, служба безопасности, украинские спецслужбы да, разошлись в Черном море. Затем расширили свое влияние на Каспий. Теперь уже Средиземное море. А, ви, видно танкерный флот все-таки это не та история под которую кто-то будет подписываться правильно Понимаем? и руки у нас в этой истории будут развязаны и дальше нет потому что сша сша интересно уничтожение нефтяной промышленности россии и поэтому сейчас в мире есть две сверхдержавы которые у которых развязаны руки в мировом океане это сша которая сейчас объявила морскую блокаду Венесуэлы, и Украина, которая э, долбит по, по, танкерному флоту. Это, в принципе, с молчаливого... Ну, не согласия, я не согласен, что они, мы, мы просили какое-то разрешение, просто начали это делать. Эм, американцам выгодно, чтобы российская нефть вообще не присутствовала на мировом рынке. И, в принципе, это продолжается, никто Украину остановить тут не может. Как бы нам подороже продать эту услугу Соединенным Штатам Америки, Тарас? А это был правильный вопрос задали, потому что я вообще не исключаю, что сейчас Украина помогает э, семье Трампа развернуть Лукойл например, потому что когда прилетает Ой. в платформу, платформу на Лукойле, это значит дисконт по активам резко начинает как-то расти в этом отношении. вот. нам, нам, у нас тут совпадают интересы. И, э, и американцы всегда будут соблюдать интересы американских нефтяных компаний. А, а не российских, тем более сейчас цена на них стала проседать, а это не сильно хорошо для американских компаний, потому что у них mm -hmm. все-таки себестоимость добычи колеблется от 35 до 50, до 50 долларов там по-разному, я разные цены слышал, разные технологии, и поэтому для того, чтобы поддерживать рентабельность нефтяных компаний США, э, им, в принципе, нужно кого-то убрать с рынка. Ну вот э, и тут наши интересы полностью совпадают. Ну это очень хороший задел на будущее. Это специалисты по очень важным и деликатным вопросам, как Израиль, например, у Соединенных Штатов Америки. Вот. И это демонстрация силы. А все остальные переговоры они не имеют никакого значения, потому что они тупиковые. Тем более, что, обратите внимание, эти все переговоры ведутся без руби. Очень важный момент. Это через его голову, там, Витков старается что-то делать, а ничего не получается и не получится, потому что Путин ничего не собирается, не собирается останавливаться, и поэтому э, все эти, ну еще до, до Рождества, я думаю, что-то еще кто-то побегает, э, что-то по, по, поговорят, вот, возможно, что-то какую-то бумажку какую-то ничего значащую подпишут, но это же ничего не решает. Путин ничего не собирается подписывать с Украиной, потому что он считает Украину э, Украину не субъектно. он хочет что-то подписывать США. США-то может подписать с Россией что-то, но если без Украины, без Европы, это тоже будут пустые бумажки. А, но ну Путин и сегодня на прямой линии, вы уже правильно сказали, неоднократно декларировал, да, всем своим видом показывал, что ни на какие уступки он не согласен и заканчивать войну он не будет. Каких действий можно ждать от Соединенных Штатов Америки? Новые санкции, скорее всего, будут, потому что они касаются энергетики. Правильно, и скорее всего их любовь. Трамп Тут любовь подпишет. С интересом. Да, да. Любовь с интересом. но в то же время да. мы, но в то же время мы видим, э, возможно, это сигнал Путину. Э, э, сегодня были сняты некоторые санкции, там по мелочи, вроде бы, да, на, на первый взгляд, но тем не менее это прецедент. Это для чего было сделано? Какие санкции, какие были санкции сняты? Э, вот сейчас я быстро не вспомню, если честно, нужно нужно посмотреть. Если есть там буквально секунд 20, я сейчас найду. Э, э, по-моему, они тоже касались энергетической отрасли. Одну секундочку. А, так это ядерная а. энергетика. Ядерная вот, энергетика, да, да. Ну, так это, так эта зависимость сохраняется. Единственное, что сейчас Россия продает США это а, обогащенного... компании поставляющие оборудование для военных нужд Российской Федерации, не только ядерка, для военно-промышленного комплекса. В перечень вошли кипрская Wells International, ее владелец россиянин Дмитрий Бугаенко. Она была под ограничением еще с 23 года. Санкции были сняты с дубайской компании, которая экспортировала подсанкционное оборудование в Россию для военных нужд. Отменены в отношении финской компании Хайтек Канеиста. Там руководительница россиянка Евгения Дремова, которые поставляли оптоэлектронное лабораторное оборудование под санкционным российским компаниям. Ну, поэтому, смотрите, основное все равно нефть. Россия может вести войну, пока не могут торговать нефтью. Этот вопрос Украина вместе с США решает. И какие-то там мелочи, это не делает никакой погоды вообще. Ничего там особо это не решит. Потому что если Украина, вот если перешли, если вы понимаете, ну кто там видит карту, знает транспортные пути, если Украина начала операцию в Средиземном море, это значит, что можно вообще в Балтику не, не заходить в Украине. Потому что суда, которые идут с Балтики, все равно оказываются в Средиземном море в Суэцком канале. И поэтому спокойно можно мочить там суда, и тогда судоходство танкерное в Черном и Балтийском море просто прекратится. И дальше может по мелочам, может быть, мы не знаем опять же по каким причинам, по каким, по каким этим причинам это сделано было. Ну, может быть разные причины, которых мы не знаем. Ну, например, Байден с ним снял ограничения относительно экспорта удобрений с России. Да? Ну, экспортных ограничений нет, только заводов уже все меньше, которые производят амиак. Ну, вот, вчера влупили по Тольятти азот. А это амиак, это производство удобрений, производство взрывчатки одновременно. Так что, может быть, оно где-то по мелочам что-то может быть, по каким-то причинам, которые мы не знаем. да. Но как, этот, как в том анекдоте о толку. У меня один вопрос. Неужели настолько Путин а, не может остановить эту войну? Или он настолько глуп, что он не понимает? Но ну, ведь фактически мы наблюдаем, как Трамп спасает его от поражения, ну, и а, а возможно, даже от развала Российской Федерации. А, ведь все к эти этому скорее. Всего. И, и время эти... уже, особенно после сегодняшних 90 миллиардов евро, а, вряд ли время стало играть на Путина. Так время и так не играло на Путина. Не, вот эти все переговоры, то, что я и говорил, это последняя попытка части американского истеблишмента спасти Россию. Но они не могут ее спасти, потому что вся политика Трампа направлена на уничтожение нефтяной отрасли России, на которой вообще держится государство. Опять же, не, он это делает не из любви к Украине, а любви к своим американским компаниям. Вот, это то, что предлагалось России, это, ну, Путину, это э, попытка спасти Россию, как американцы последние 150 лет всегда спасали Россию, пытались спасать Россию, Советский Союз так и не спасли, вот, поэтому тут ничего удивительного нет. Понимает ли это Путин? Ну, так Путин борется за свое политическое выживание и физическое, и жизнь, потому что если он останавливает сейчас войну, это поражение, это поражение, значит, это политическое поражение и физическая смерть его. Он не может остановить войну, потому что если она сейчас останавливает, например, военное производство России, это сразу обвал российской экономики. Ну, просто обвал, потому что там и так все валится. Вся валится, тоже становится все более явно. Опять же, почему это валится? Потому что пришел Трамп, открыл краны. Просела цена на нефть, вот. и у них сразу минус доходы. Украина начала системно уничтожать их нефтеперерабатывающие заводы и инфраструктуру в море, тоже просили доходы. А Россия вся на нефти-то живет. И тут никакого компромисса с россиянами у Трампа не будет. Никогда. Потому что там такая политика. Это еще и цена на нефть, смотрите, проседает. Более того, происходит самое страшное для россиян. Их, их начинает выпиливать с мировой экономики, с концами. Ну, смотрите, влупили то, что вот СБУшники влупили по не да, по платформам. А цена на нефть как отреагировала? А никак. Даже падение пошло. Потому что сейчас перепроизводство нефти. Россия уже не нужна в таком количестве. И их нефть тоже уже не нужна. Поэтому это все-таки как бы попытки сделать. Но вот эти 90 миллиардов это очень хороший знак. Это знак, который демонстрирует около путинским элитам, около путинским элитам в первую очередь, что это конец. Путин нет. Путин пока будет при власти, он будет, пока он жив, он будет воевать. Страна, уже будет расползаться, а такие риски, я думаю, уже могут быть в первом квартале этого года. Если еще Украина продолжит удары такими темпами. Да вот, он будет это говорить, потому что царь не может изменить своего слова. Так построена Россия. Но это знак около путинским элитам, что это конец. Деньги будут у Украины два года. Значит, вы не выдержите. У вас есть выбор, либо вы... Летите в бетонную стену с меньшей скоростью, но все равно летите. Либо летите с Путина с большей скоростью. Ну там точно расшибетесь там, да? Совсем. И снова, смотрите, даже если они сейчас останавливают войну, теоретически останавливают войну, никто же санкции не снимет. То есть страна без, без средств существования остается. Это же повторение истории Советского Союза в худшем для России варианте. Хорошо. А Трамп предотвратить это все в состоянии, в силах или нет? Что Потому что именно? складывается ведь впечатление... А? Что именно Складывается впечатление, что ну, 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 как бы и финансовые трудности Российской Федерации. Ведь он же мечтает о том, что он будет с ними делать большие сделки, сделки все эти бигдилы, да, и зарабатывать миллионы, сотрудничая с прекрасной Россией, с прекрасным Путиным. Ну, это Дмитриев рассказывает эти сказки там же денег нет. У Путина денег нет, чтобы дать Трампу. Вот Катар может дать там самолет на за 400 миллионов, да. Саудовская Аравия может пообещать 10, там сколько, 1 триллион инвестиций. Япония там 300 миллиардов и все это. Россия дать ничего не может. Что она, что она дать может? Нефть, которую у США самой много, которую они хотят экспортировать. Так там нечего давать. Денег России он не собирается давать. Он никому денег не собирается давать. Вот России, чтобы как-то себя поддержать, вот нужно сейчас 100 миллиардов дать. А это никто давать не, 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 не будет и не собирается это делать. Но если Трамп даст деньги России, ну как он потом своим избирателям будет объяснять, что он там экономит деньги. Ну это очень сложная для него задача. И поэтому попытка будет, но вопрос, есть ли ресурсы и хочет ли этого Путин. Нет, Путин не хочет спасаться. Ну, так это же не проблема Трампа. Ну, значит, будет как-то решать по-другому вопрос. Уже будет понимать, что э, э, коллапс России неизбежен и исходить из этих реалий. То есть э, нехотя, но все-таки э, придет к этому, ну, к этому выводу. Хорошо, вы говорите, Путин не может остановить войну. Вы экономист по образованию, а продолжать как долго он ее еще сможет. Здесь два момента. Цены на чупали, да, они верстали по, за 60 бюджет, да, там с, за 60 с лишним, за, да. за э, э, имеют на сегодняшний день ну, уже, наверное, до 30-ки скоро опустятся, если еще не опустились. Да. Китай то, Китай -то, а, -то может я... это все скупать. Да, Китай, Китай может все это все скупать. Будет, не будет. А Китай тоже скупать это все не он будет. Он тоже ищет, а, он а, тоже а, ищет а, запасные а, 30 аэродромы. И да, второе. Люди. Да. Тарас, и люди. Вот про деньги и про людей. Уже сейчас военные эксперты говорят, что у них потери на фронте выше, чем призыв, призывной, э, чем им поставляет призывная машина. Да? Это машина смерти. А, им нужно еще больше людей. А их же нужно изъять из экономики. И вот в, в, они и все запускают, потому что, что они, 2 миллиона, они 2 миллиона за год э, к штыку поставят. Но насколько это убийственно? не просто с экономикой, это ты... Там же прошла волна национализации к нужным людям. Это ты уже будешь забирать у своих друзей. Это раз. А, вот тоже Второе, удар по элитам. А пойдут по ли бесплатно воевать? А пойдут ли бесплатно воевать? За деньги, да, были готовы, но там же тоже сокращают выплаты и так далее, потому что денег становится все меньше. И насколько... А это все зависит от Украины. Если Украине вот этой зимой удастся организовать энергетические блокауты, например, на территории Москвы хотя бы, или европейской части России, одновременно прекратить экспорт нефти из Балтийского и Черного моря, но это коллапс России. Ну, просто коллапс. И так и так все плохо. Нет, нету выхода, потому что Украина же не останавливается и не будет останавливаться. И Хорошо. тогда переговорный а... процесс будет, и переговорный процесс будет не о линия разграничения. Переговорный процесс мягко может перейти в вопрос о том, как вы драпаете с нашу территорию и, и о репарациях, которые они будут выплачивать. Ну и ну, э, да. хорошо а окружение, вы, вы, вот на четвертый год, на уже скоро четыре года войны, да, вы верите в то, что окружение Путина, эти сигналы, вот, которые Европа им посылает 90 миллиардами, которые посылают им вооруженные силы Украины и наши спецслужбы, да, когда мы им э, экономику э, э, разрушаем, могут ли они хоть, способны ли они хоть на что-то? Ну, переворот все-таки возможно в Российской проблем. Федерации или нет? А мы не должны беспокоиться об этом. У нас же не вопрос, там, кто кого убьет из этого. Так оставляйте своего Путина, так быстрее в бетонную стену влезете. Наша задача не эта. Нам не переживать, что там будет думать и делать Трамп, что там будет с Россией. Нам, нам принципиально вообще не интересно существование этой страны. Да. Вот и все. Кстати, Китаю тоже по большому счету существование России не холодно, не жарко. Турции тоже, а европейцам тоже уже становится не сильно интересно. Кстати, я всегда говорил, что в этой конфигурации основное слово действительности за европейцами. Если европейцы примут для себя решение, что Россия в таком виде им не нужна, тогда, ну давайте, ну не европейцы будем говорить. Там полякам, я думаю, это объяснять не надо конкретно Германии, конкретно Германии и Франция, чуть меньше. Если они примут принципиальное решение, что им Россия не нужна и она создает им больше проблем, чем выгод от несотрудничества, и поставят этот вопрос ребром перед Китаем, мы или Россия, Китай выберет Европу и Китай может запустить дезинтеграционные процессы в России. У них ресурсы есть. Потому что качать нефть, газ можно и в принципе подписывая договора с водолюбивым народом Якутии, например, или Бурятии. Это ну, вот и. Тут это главный то, вопрос, когда деньги... Европа наберется этой смелости и хлопнет. Подожди, по столу перед когда сиденья. они выделили деньги на два года, важный момент, долгосрочно одновременно, кстати, под давлением американцев. Что год назад, если бы европейцам сказали, что они так будут бегать по поводу репарационного кредита, когда еще не было Трампа, они бы ни за что не поверили. А теперь бегают. И смотрите, сам факт, они могут этого не осознавать. Но когда они выделили деньги, они фактически уже сделали шаг к тому, чтобы показать, что все, проект Россия может быть закрытым. Потому что это ж важно, это самое главное. Деньги это самое главное в этой истории, тем более на два года. Хотя для нас, конечно, бы лучше было бы пять, но два года это важность долгосрочности. И европейцам, опять же, страшно, потому что вышла уже вот эта вот новая стратегия США, где европейцам сказали, что они никто и звать их никак. Им стало страшно, поэтому ценность Украины резко растет в их глазах. Спасибо, Тарас. Спасибо за правильно расставленные акценты. Вы нас даже не немножко, очень хорошо подуспокоили. Я напомню нашим зрителям, что на мои вопросы отвечал известный политехнолог Тарас Загородний. Спасибо и до новых встреч.